Бургеры, после которых вам точно сделают предложение. Итак, ставим разогреваться сковородку, а пока идем заниматься булочками. Раскладываем их на противень и отправляем в котел, шучу, в духовку. Берем куриный фарш, у меня домашний, я добавила только соль, перец и паприку. Далее обжариваем сочные котлетки. Булочки готовы, а значит нарезаем огурчики, помидорчики и красный лук. Соус. Тут все просто. Сверху у нас будет соус из майонеза, кетчупа и 2 видов горчицы, а снизу вот такой соус для бургера. Сборка. Булочка, соус, котлета, обязательно сырок, помидор, соленые огурцы, лук. Далее опять соус и булочка. Вуаля, лучший бургер в вашей жизни готовы. Обязательно быстренько отмываем фартук от жира и разводов. Делаю это пеной. Она отмывает до блеска все глянцевое в моей квартире. Чисто и вкусно. Сохраняй рецепт.